Здравствуйте! Сегодня мы расскажем про костер Крот. Этот костер, можно сказать, специального назначения. Используется достаточно редко, когда приходится делать укрытие на ночь там или от непогоды где-то на склоне холма, на склоне оврага. И в непогоду при сильном ветре использовать такой костер для обогрева. Вырывается в земле ямка, делается дымоход, в процессе будет видно. То есть копаем углубление в склоне с помощью подручных средств. Продолжаем копать яму, то есть, смотрим в зависимости от того, какого размера нам нужен костер. То есть, я думаю, нам предположим, что это для одного человека, для устройства незаметного костра, то есть некое укрытие, предполагается, что здесь будет незаметное со стороны поля. Теперь где-то здесь будем делать отверстие для выхода дыма, для дымохода. Придется нам, наверное, использовать какой-то инструмент, сделать, наверное, из палки, чтобы ковырять. В этом месте нам попалась такая глинистая почва. С одной стороны копать не очень хорошо, с другой стороны оно надежнее будет. Некое отверстие мы сделали. Сейчас подчистим внутри обсыпавшуюся землю. И можно будет уже заниматься непосредственно самим костром. Я приготовил дрова заранее. Сейчас мы сделаем так называемое огненное перо, чтобы было проще разжигать. Есть береста, но щепки они тоже никогда не мешают, то есть лучше разгораются. То есть щепочек мы наготовили для начала, для растопки. В любом случае не забываем о своей безопасности, выбирая место под костер, для остановки, для отдыха, для ночевки, для какой-то. То есть надо оглядеться вокруг, посмотреть, нет ли рядом деревьев, которые могут упасть. В лесу это главная проблема может быть. Если какие-то склоны оврагов, надо посмотреть, нет ли угрозы того, что обрушится где-то край берега, не берег, а край оврага или склона. Нет ли возможности затопления, то есть если есть признаки, что здесь течет вода в каких-то при сильных дождях или как-то, если это в горах происходит, то дождь может идти не здесь, а где-то далеко, или начать днем таять ледник. И про пожарную безопасность, то есть надо подготовить место, чтобы не было рядом материалов, которые могут загореться. Это сухие старые листья, какая-то трава сухая, какие-то упавшие деревья, может быть, рядом. Но здесь тут практически грунт сразу, у нас нет ни дерна, ни каких-то этих. Какая-то старая прошлогодняя трава, к тому же сейчас погода влажная, то есть тут нам ничего не должно в плане пожарной безопасности угрожать. Значит, разводим костер, в общем-то, тут какой-то системы определенной можно не придерживаться. Просто сначала тонкие сухие щепочки, которые мы нарезали, заготовили, зажигаем бересту, дальше уже начинаем подкладывать более толстые.
На начальном этапе, конечно, дым еще пойдет и, скажем так, пока не создастся тяга и вот в той ямке, которую мы вырыли. Потом постепенно, когда разгорится, когда создастся тяга в нашем отверстии, то дым пойдет у нас туда. Ну вот видно, что начинает разгораться, и тяга уже затягивает дым вот в наше дымовое отверстие. Здесь уже практически нет. Вот сейчас еще когда прогреется вот земля, такой же эффект в печках в русских есть, что сначала горит не очень хорошо, а с прогревом трубы начинает гореть уже, ну, как бы правильный дым идет весь, ну, тянет, за счет тяги вытягивается весь в трубу. Если вопрос обогрева в какой-то вот, если ветер сильный, допустим, и нет особого такого другого варианта сделать укрытие, то, конечно, да, тут можно пользоваться и таким типом костра. Если сделать здесь экран, как-то расположиться, то от костра, то есть дым будет выходить у нас в дымоход, а здесь от костра вот здесь уже чувствуется такое нормальное уже тепло. Если отгородиться от как бы внешнего мира, то вполне комфортно будет как-то обогреться. Вот. Ну и теперь есть возможность или поставить котелок где-то здесь греться, там с водой. Вот. Поскольку у нас труба тут не особо, скажем так, большой высоты, то есть глубины вот этого, то есть можно поставить котелок куда-то вот сюда, не перекрывая трубу полностью, а так частично. Вот там видно, если вот заглянуть в трубу, что огонь там, ну, как бы присутствует, языки пламени, и там, ну, где-то пристроить сбоку котелочек с водой вполне как бы реально можно. По времени вот сейчас у нас костер как бы вышел в свой рабочий режим. В качестве дров я использовал один чурбачок. Ну, вот он у меня уже наколотый, но вот он аналогичного размера был вот такой чурбак, который я наколол на чурочке. Вот сейчас время ровно 11. Ну вот сейчас посмотрим, насколько нам хватит вот заготовленных дров в данном типе костра. Ну, сними. Ну вот у нас закипела вода, то есть можно попить чайку. Я налил воды немножко для примера, но как бы тот объем не сильно важен. У нас прошло, ну, примерно полчаса. Мы уже вскипятили воду на данном костре. Дрова у нас, вот этот чурбачок сейчас заложил я остатки. То есть еще, наверное, минут на там 20 нам хватит этого количества дров. То есть вот видно, что таким небольшим количеством дров мы можем и приготовить себе поесть, и как-то обогреться немножко, может что-то подсушить. Конечно, если мы собираемся ночевать, скажем, у такого костра, понадобится заготовить дрова, ну, в больших количествах. Но вот для какого-то обеда, там, перекуса вполне хватит одного чурбачка, который, даже если в данном месте, где вы собрались останавливаться, не нашлось, его один чурбачок можно и принести где-то на маршруте, подобрать и уже принести на место стоянки своей. Вот. Значит, сейчас костер прогорит. Необходимо перед уходом с места стоянки, с места остановки тщательно затушить, если он еще сам не погас, костер. Убедиться, что все угли, все головешки у нас затухли. Залить водой или там, если нет возможности, засыпать землей. Вероятность того, что где-то что-то рядом может загореться, вообще очень низкая. Но все равно необходимо тщательно затушить, убедиться, что костер потух, и уже только после этого уходить с данного места остановки.